дальше. Алкоголизм. Можно ли жить с таким человеком и чем ему можно помочь? И тут обычно задаю такой вопрос. Почему алкоголики становятся алкоголиками? Вы когда-нибудь задумывались над этим? Почему человеку вообще хочется пить? И элементов этих есть несколько. Один из элементов – это элемент «человек обижается». Вы представляете, этот человек очень сильно обижается. Итак, алкоголик становится алкоголиком, если он обижается. А на что он обижается? Он обижается на критику. Его критикуют. Его критикуют, он обижается и после этого начинает выпивать. А еще, алкоголь – это определенные виды неудовлетворенности. Какие виды неудовлетворенности? Первое. Неудовлетворенности в виде голода. Человек хочет есть. Когда человек хочет есть, он начинает принимать алкоголь. Это очень частое явление. То есть люди, которые работают на стройке, рано приезжают. После этого до обеда они там наработались. И после этого им хочется покушать. И вот они говорят, давай мы сейчас пойдем что-нибудь купим. И после этого покупают выпить. Почему? В алкоголе много калорий. Организм это воспринимает как полноценное питание. И после этого человек продолжает работать. Дальше, второе, наверное, это сексуальная неудовлетворенность. Вы представляете, есть такой тип мужчин, которые в момент того, когда они хотели бы с кем-либо познакомиться, боятся это сделать и не знают, как это сделать. Они воспринимают женщину как некий космический аппарат, с которым нужно встретиться, и перед тем, как с ним познакомиться, нужно его обязательно напоить. Ну и начинается вот такая вот ерунда. Вы представляете, и после этого, сейчас это вызывает улыбку, знаете, но вы знаете, это огромная трагедия для вот таких вот мужчин. Этих мужчин много достаточно. Вы представляете. Еще я могу сказать, что есть еще и третий элемент. Третий элемент – это плохое самочувствие этого человека. Вы знаете, какое большое количество людей сейчас, которые приходят ко мне, имеют заболевания. Вы представляете, очень часто вот эти вот дети, которые начинают выпивать алкоголь, вот эти дети, которые начинают выпивать часто, у этих детей я вижу нарушение общего физического состояния. Вы представляете, так гипертония может заставить человека выпивать. Вот человеку плохо, но он думает, что ему плохо, потому что он хочет выпить. А на самом деле это самая настоящая гипертония. То есть у человека плохое настроение, допустим, нарушение психической деятельности, не высыпается, плохо себя чувствует. И после этого единственный доступный, наверное, такой вот общеукрепляющий или легко убирающий боль, тревожность, это же нейролептик алкоголь. Поэтому очень часто у людей вегетосудистая дистония на фоне гипертонии или просто гипертония, или какие-то смешанные типы, или там у человека общая усталость, там авитаминозы, ножки начали болеть, там, стресс, там, у человека там давление в голове поднялось, там, тошнит человека, ноги болят и так далее. И он возвращается к тому, что употребляет алкоголь. Почему? Алкоголь выпил и лучше. Там, депрессия у человека началась. Он вместо того, чтобы исследовать эту депрессию, попить препараты от депрессии, начинает принимать алкоголь. И после этого я очень часто вижу именно алкоголиков. Это те люди, у которых есть как раз не столько алкоголизм, сколько вот такие психосоматические и даже соматические заболевания. Самые настоящие и начинаются, если я не пью, у меня живот болит, панкреатит. Если я не пью, то у меня вообще плохое настроение всегда, это панические атаки, депрессивные эпизоды. Голова кружится, вегетосудистые дистонии, вечно голова болит, гипертоническое заболевание сердца и так далее. Не стали бы алкоголики инсультными алкоголиками, если бы у них не было бесконечного высокого давления. Они, скорее всего, на фоне высокого давления просто объясняли себе, что нужно это все полечить, или мне легче становится на фоне алкоголя. Как же действует алкоголь? На нормального человека алкоголь действует так. После выпитого алкоголя человеку через 30-40 минут уже должно быть совершенно свободно от этого алкоголя. И не должна кружиться ни голова, ни тошнить, ничего такого. Почему? Ну, час времени для того, чтобы он переварился. И после этого нормальное самочувствие, как раньше. Но таким людям этот алкоголь, он помогает избавиться от более таких тяжелых заболеваний. Поэтому
У человека депрессия, он не может с этим справиться, начинает принимать алкоголь. И вот тогда ему легче. И после этого смешивается сознание, и оно начинает говорить: о, лучше, конечно же, алкоголь выпить, потому что каждый раз, когда выпиваю, мне легче становится. А на самом деле нужно исследовать просто. Поэтому я очень часто говорю, в ходе лечения таких людей нужно учитывать вот такие факторы. Итак, если это чей-то муж, не стоит забывать, что вы на мужа обиделись, и после этого с мужем своим не спите. Почему? Потому что вам противно, он вечно обманывает, пьяный приходит, в семье не заботится и так далее. Что у него появляется? У него появляется сексуальная неудовлетворенность. Может ли это послужить тому, что он начнет выпивать? Ну, конечно. Поэтому обижайтесь еще полгода, он будет выпивать чаще и так далее. Это разновидности такие. Человек кушать хочет. Вы знаете, очень часто алкоголики — это неухоженные люди. Они никому не нужны. Никому. Это очень частое явление. То есть он идет на работу, жена ему не собирает термосок. То есть она ему не дает 2 бутерброда с собой. Не дает 2 бутерброда. Скорее всего, у него никто не спрашивает, замерзают у него ноги, не замерзают. То есть обычно это люди просто никому не интересны, никому не нужны. Это обычно человек, который попал в такую клетку и манипулирует, там, зарабатывает деньги, иногда секс у тебя будет и так далее. При этом еще и болеющий. Конечно же, можно ли выпутать человека из вот таких вот комплексов, вот такой вот где-то затменности и так далее? Можно. Какие существуют обряды? Могу ли я с вами каким-нибудь поделиться? Самый простой обряд, который вы можете выполнять, это обряд, который называется обряд 3 пальцев. 3 пальцами правой руки нужно в тот момент, когда человек спит, 3 раза прикоснуться к его горлу, вот так вот. 3 раза прикоснуться к горлу, да, когда он спит. 3 раза прикоснуться к горлу, после этого очень сильно сплюнуть на пальцы. Так. И после этого 4-й раз плюнуть назад себя. Если делать каждый день перед тем, как человек этот засыпает, то на протяжении 3-4 недель человек бросает пить не может. Работает ли это? С чем это связано? Это связано еще и вот с чем. Это связано с вашей внутренней персональной энергией. Если она достаточно активная и счастливая, тогда человек бросает пить. Если ваша энергия настроена на деформацию, убивание, уничтожение и так далее, то это может ухудшить человеку состояние. Как определить? Ну, если вы не позитивный человек, вы все время нервничаете, все время опечалены чем-то, у вас бесконечные самокопания, вам очень плохо, то тогда так и не делайте. А если у вас все хорошо, вы вечером легли, ну что, пришел пьяный, ничего страшного. После этого лежит, а вы тихонечко там пык-пык-пык, отвернулись, поплевали. Можно ли вытереть об себя? Так я забыл сказать, именно об себя и нужно вытирать. Потому что не надо смывать руку, как раз плюется на руку, об себя вытирается и плюется в левую сторону. Забыл сказать, когда вы делаете такой обряд, то вы персонально не должны пить алкоголь на протяжении этих дней ни в каком виде. То есть если вы лечите его 3-4 недели, или там 3 месяца, или даже полгода, то сделайте все для того, чтобы в вашем рационе питания алкоголь вообще отсутствовал. А я забыл сказать, перед тем, как прикасаетесь, меня представляют. Представляет уникальный препарат Магнумцид 300. По мнению некоторых исследователей, у 25-30% населения выявляют недостаточное количество магния в организме. Дефицит магния вызывает психоневрологические расстройства, болезни эндокринной системы, сахарный диабет, заболевания сердечно-сосудистой системы. Магнумцид 300 – это восстановление запасов магния в организме. Нормализация магния избавит вас от внезапного головокружения, частой головной боли, судорог в мышцах, бессонницы, аритмии. Магнумцид 300 создан по рецептам сакральной тибетской медицины с использованием самых современных технологий 21 века. Подробная информация на сайте duyko.guru.